Корней Чуковский. Топтыгин и лиса. От чего ты плачешь, глупо ты медведь? Как же мне медведю не плакать, не реветь? Бедный я несчастный сирота. На свет родился без хвоста. Даже у кудлатых глупых собачат за спиной веселых хвостики торчат. Даже озорные драные коты сверху задирают рваные хвосты. Только я несчастный сирота. По лесу гуляю без хвоста. Доктор, добрый доктор, меня ты пожалей. Хвостик поскорее бедному пришей. Засмеялся добрый доктор Альболит. Глупому медведю доктор говорит. Ладно, ладно, родной, я готов. У меня сколько хочешь хвостов. Есть ослиный, есть лошадиный, есть козлиный, длинный-длинный. Я тебе, сирота, услужу. Хоть четыре хвоста привяжу. Начал Мишка хвосты примерять. Начал Мишка перед зеркалом гулять. То кошачий, то собачий прикладывал. Да на лисеньку сбоку поглядывал. А лисица смеется, уж очень ты прост. Не такой тебе, Мишенька, надо бенхвост. Ты возьми себе лучше павлини. Золотой он, зеленый, синий. То-то, Миша, ты будешь хорош, если хвост у павлина возьмешь, а косолапый рад. Вот это наряд так наряд, как пойду я павлином по горам и долинам, так ахнет звериный народ. Ну что за красавица идет, а медведи, медведи лесу, как увидят мою красоту, заболит бедняги от зависти. Но солнышко глядит на медведя Айболит. И куда тебе павлиний, ты возьми себе козлиный. Не желаю я хвостов от баранов и котов. Подавай ко мне павлиний золотой, зеленый, синий. Чтоб я по лесу гулял, красотой щеголял. Вот по горам и долинам Мишка шагает павлином. И блестит у него за спиной золотой, золотой, расписной. Синий, синий, павлиний хвост. А лисица, а лисица и люлит, и суетится. Вокруг Мишеньки похаживает, ему перышки поглаживают. Да чего же ты хорош, как павлином плывешь? Я тебя не признала, за павлина принимала. Ах, какая красота у павлиньего хвоста. Но тут по болоту охотники шли, и Мишенькин